Привет, ребята! Я думала, что только на Wattpad люди выдумывают истории, чтобы не чувствовать себя неловко из-за того, что им приснилось, но теперь оказывается, что есть и те, кто использует социальные сети для выдумывания историй просто ради привлечения внимания. Недавно фанаты Чимена и Чингука утверждали, что видели Чимена и Чингука на съемках. Те, кто утверждал, что видел их, даже упоминали, что хотели бы встретиться с Ким Тэхёном, но не смогли. Чего я не понимаю, где доказательства? Потому что когда их просят предоставить фотографии или видео, у них ничего нет, только односторонние заявления. Схема всегда одна и та же, любой может сказать, что что-то видел, и эта ложь повторяется снова и снова. Если бы они действительно были на съемочной площадке, было бы много других людей, которые видели бы это и опубликовали бы что-нибудь в своих социальных сетях. В наши дни почти никто не держит такие вещи в секрете, люди просто публикуют их. Но до сих пор нет ни одной фотографии или автографа, подтверждающего эту историю. Еще один момент, который заставляет меня думать, что это ложь, это утверждение, что Чимен и Чингук не были накрашены во время съемок. Это не имеет смысла, потому что они всегда наносят макияж, когда работают, и сами много раз говорили: «Я накрашен, потому что сегодня снимаюсь». Все это доказывает, что история выдумана, они просто сказали, что видели Чимена и Чингука, хотя на самом деле этого не было. Если бы они действительно снимались, то работали бы, но люди часто забывают, что они участники большой группы под названием BTS. Когда у Чингука есть свободное время, он имеет право выбирать, с кем его провести, и его видели с Тэхёном или его друзьями, когда он не работает. Важно понимать, что когда это не работа, это личная жизнь, и мы не должны смешивать эти два понятия. С другой стороны, была девушка, которая действительно видела Тэхёна вчера, было ясно, что он что-то снимал. Тэхёна видели в школьной форме с другой девушкой, и свидетельница выложила фотографию в социальные сети. В этом и заключается настоящая разница. Девушка увидела Тэхёна, сфотографировала его и поделилась снимком. Она не просто сказала: «Я видела, как Чимен и Чингук снимали видео», ничего не показывая. Легко выдумывать истории, когда нет необходимости что-либо доказывать, и еще легче другим поверить им без проверки. Самое тревожное – это то, как подобная ложь вредит имиджу артиста и сбивает с толку фанатов, которым трудно отличить правду от вымысла. Поэтому гораздо разумнее дождаться официальной информации, прежде чем верить всему, что распространяется в интернете. Отношения между Тэхёном и Чингуком особенные, и это очевидно в моментах, которыми они делятся добровольно, а не из выдуманных историй. Их видят вместе в естественных ситуациях, смеющимися, поддерживающими друг друга и присутствующими без принуждения. Эти взаимодействия демонстрируют глубокое доверие и комфорт, которое формируется со временем. В отличие от ложных историй, созданных ради внимания или споров, настоящие отношения не требуют вымысла или ложных доказательств. Тэхён и Чингук продолжают флиртовать спустя столько лет, кажется, будто они влюбляются друг в друга заново каждый раз, когда видят друг друга. Спонтанные румяна, безмолвные взгляды и застенчивые улыбки, которыми они обмениваются, передают естественную близость. Тихий тон их голосов создает их собственный маленький мир, каждый взгляд заставлял их влюбляться заново, как будто это было в первый раз. Их комплименты не звучали фальшиво, они казались искренними и полными восхищения. Они провели вместе более 10 лет, разделяя важные события, серьезные трудности и жизненные перемены. И все же их отношения не угасли, они только углубились и стали более зрелыми. Их близость зависела не только от физического присутствия, она основывалась на накопленном доверии. Каждая встреча подтверждала, что фундамент оставался нетронутым, стабильным, спокойным и надежным. Их отношения показали, что настоящая любовь не стареет, она становится богаче с опытом. Спокойствие, которое они излучали, говорило громче любых слухов, потому что спокойствие рождается только из подлинного доверия. Спокойствие, которое они демонстрировали, не возникло внезапно, оно стало результатом медленного, долгого и многолетнего доверия, основанного на бесчисленных переживаниях. Каждый миг тишины между ними казался значимым, словно сама тишина была языком, который они понимали вместе.
В мире, полном шума и требований, они нашли друг в друге безопасное место, не место, где можно спрятаться, а место, где можно дышать. Это чувство комфорта нельзя создать искусственно, оно возникает только тогда, когда два человека по-настоящему знают, принимают и понимают друг друга. В то время как другие были заняты интерпретацией издалека, они просто присутствовали, не нуждаясь в объяснениях кому-либо. Не все отношения нужно объявлять публично, не все чувства нужно выставлять на показ, чтобы быть настоящими. Многие забывают, что истинная близость часто бывает тихой, она не шумит, не требует внимания и не нуждается в публичном признании. Именно в этой тишине наиболее ярко проявляется честность. Каждый миг, проведенный ими вместе, казался легким, неторопливым, непринужденным. То, как они стояли так близко друг к другу или просто обменивались короткими взглядами, демонстрировало естественную привычку. Время научило их заботиться друг о друге, когда нужно приблизиться, а когда дать пространство. Этот баланс встречается редко и может поддерживаться только при наличии крепкого взаимного доверия. Когда на них оказывается давление извне, они не колеблются, их фундамент не построен на чужом мнении. Они опираются на общий опыт, на воспоминания, которые полностью понимают только они сами. В каждом небольшом взаимодействии присутствует глубокое уважение, нет доминирования, нет необходимости что-либо доказывать. Они существуют как две целостные личности, дополняя друг друга, не стирая друг друга. Многие отношения рушатся со временем, но время лишь прояснило то, что у них есть. Эмоциональная зрелость сделала их менее поспешными, менее восприимчивыми к слухам или домыслам. То, как они ждут друг друга, говорит громче слов, терпение – это не слабость, а самая искренняя форма заботы. Не каждый может ждать без тревоги, они могут, потому что доверяют. Когда один улыбается, другой мгновенно это замечает, словно невидимая нить связывает их чувства. Такую реакцию нельзя научить, она развивается в течение длительных периодов совместной жизни. Они не всегда находятся физически близко друг к другу, но эмоциональное присутствие сохраняется. Это самая стабильная форма близости, она не хрупка от расстояния или времени. При каждой встрече нет неловкости, это просто продолжение чего-то, что происходит уже долгое время. Нет необходимости в перестройке, потому что чувства никогда по-настоящему не исчезают. Многие ищут доказательства в визуальном плане, тогда как самое осязаемое часто остается незамеченным. То, как они молча заботятся друг о друге, гораздо честнее тысячи необоснованных утверждений. Здоровые отношения не требуют постоянного подтверждения, они остаются крепкими, даже когда это не замечают. И именно поэтому они способны выстоять. Когда внешний мир полон предположений, они сохраняют спокойствие, не сметенные, не спровоцированные выдуманными историями. Это спокойствие – выбор, не безразличие, а форма защиты. В Ким Тэ Хёне есть нежность, которая проявляется только тогда, когда он чувствует себя в безопасности, и эта безопасность отражается в том, как он смотрит на нее. Между тем, Чонгук демонстрирует неизменную преданность, он присутствует без лишних слов, но всегда вовремя. Им не нужны дополнительные истории, чтобы приукрасить то, что уже реально, потому что сама реальность достаточно сильна. Подлинные отношения не требуют драматических сюжетов, он живет ими каждый день. То, что у них есть, никто не может утверждать, это не то, что нужно обсуждать. Это существует, растет и сохраняется, независимо от того, верит кто в это, а кто нет. В отношениях Ким Тэ Хёна и Чонгука ясно видно, что безопасность выражается не всегда в громких словах, она проявляется в маленьких, повторяющихся привычках. Именно эти привычки строят фундамент, медленно, но прочно. Они никогда не спешат что-либо доказывать, потому что знают, что имеют. Такая уверенность не проистекает из публичного признания, а из бесчисленных общих переживаний. Для них близость заключается не в том, как часто их видят, а в том, насколько глубоко они понимают друг друга. Даже на расстоянии сохраняется чувство спокойствия, потому что доверие заменило потребность в постоянном подтверждении. В мире, где процветают мгновенные истории, их отношения преподают один простой урок: самые правдивые вещи часто происходят тихо. Они не громкие, не навязчивые, они просто есть, и этого более чем достаточно.